Мастер своего дела может научить петь любого. Каждому ученику у педагога индивидуальный подход. Благодаря этому рождаются настоящие бриллианты вокала. Именно благодаря усилиям Вячеслава Боиндаевича весь мир узнал тенора из Бурятии Чингиза Аюшеева. Педагог говорит, что в свое время ныне известному певцу предлагали покинуть колледж и поискать себя в другой профессии. Но ученик проявил упорство, а учитель помог в достижении цели. Он запел, в общем, начал петь. Вот, его вот за два года, третий-четвертый курс, великолепно он распелся, вот, диапазон у него пошел, верхний регистр для тенора, это очень важно. И вот мы сложную программу взяли, не Марина, да не Цетти, это очень трудная ария. Очень трудная программы. он на госэкзамене спел на отлично это аттестационная комиссия рекомендует поступить в консерваторию, говорит. Потом уже в Москве народный артист СССР Зураб Саткилава особо отметил певца, сказав, какого золотого мальчика к нам отправили из Бурятии. Для педагога успех его учеников – высшая награда. Вячеслав Боиндаевич признается, певцы – штучный товар. Над многими приходится буквально колдовать. Порой будущий певец тратит два года лишь на мычание, прежде чем открыть необходимые регистры. Но неудач за все 50 лет практики у педагога не было, все его подопечные поют. Первый мой педагог Вячеслав Бендяевич, а тот человек, который дал, как бы заложил во мне фундамент, то есть вот именно основу вокальной школы. То есть это, мне кажется, очень важно, когда вот вокалист приходит, то есть вот именно к пению, к занятию, и очень важно вот именно попасть к хорошему педагогу. И мне с этим очень повезло. Вячеслав Бендяевич это я могу сказать, что гениальный педагог, гениальный педагог, который дал очень многим вокалистам дорогу, путевку, вот именно в оперном пении, вот, то есть вот именно дал жизнь на сцене. Большой вклад внес в мою, в творческую жизнь этот голос на сцене, когда я играю в спектакле драматическом. Всегда иногда бывало так, что голоса не хватает с вокальным искусством, с тем, что голос поставлен, и с тем, что актерское мастерство совмещается, вот это вот это совмещение меня очень так поражает, удивляет. Я открываю в себе новые возможности, которые я как будто не знаю, как Гагарин, просто исследую космос, вот это космического космического звука, музыки. Про каждого ученика Вячеслава Елбаева можно рассказать историю успеха. Михаила Пирогова, ныне ведущего солиста Саратовского оперного театра, часто приглашают работать за рубеж. Чемит Дандоков пока первокурсник, но уже достиг многого. Говорят, талант невозможно развить без талантливого учителя. И те, кому посчастливилось встретить на пути Вячеслава Елбаева, благодарны судьбе. В честь юбилея гуру вокала 23 марта в театре оперы и балета состоится концерт звезд оперного искусства. Анастасия Лисова, Александр Хамаганов, Алексей Верник, первая альтернативная.